Всем привет! Давно не выходило никаких видео. Ну вот, тут случилась одна проблемка. И получается, как раз таки я приехал в ремонт. Для того, чтобы посмотреть, что за проблема, и устранить эту проблему. А проблема заключается вот в чем. Ехала жена, выезжала со двора, прыгнула с бордюра, говорит, скрипит кузов. Где-то сзади что-то скрипит по кузову. Я, получается, тоже сел, поехал, посмотрел, что действительно скрипы есть. И нужно будет понять, что это за скрипы, откуда они взялись. И также будем устранять все эти проблемы. Также что хочу сказать. Хотелось бы немножко сказать про двигатель. Сейчас мы его откроем. Открывается у нас вот тут. Дин-дин-дин-дин-дин. А про двигатель история вот какая. То есть двигатель начал кушать. Где тут язычок? Где тут язычок? Где тут язычок? Вот он. Одной рукой не очень удобно. Так вот, двигатель начал кушать здесь масло. Он начал кушать масло. Где-то получается, судя по всему, кольца подсевшие, где-то получается литр на 300 километров. Заливал я хорошее масло немецкое. И вот, мне показалось это сильно много. Но я решил перейти на другое масло, более дешевое. При этом скажу одну такую вещь, что вот когда я заливал дорогое масло, машина тянула, все нормально ездила. Далее я залил дешевое масло, дешманское, более как бы вязкость поболее у него, как бы более оно густое. При этом машина начала есть меньше масла, где-то, наверное, пол-литра на 500 километров. Но при этом машина стала плохо тянуть. Так как двигатель уже старенький, 300, я думаю, там пробег еще скрученный за 300 тысяч, то как бы мне двигатель получается хоть и жалко, но скорее всего будем смотреть, сколько он еще протянет. Литр дорогого масла на 300 километров доливать, это слишком много, мне показалось. Ну, вот такая история с двигателем. Будем смотреть, что там у нас с кузовом дальше. Итак, разобрали машину, посмотрели причину скрипов. А причина скрипов заключается вот в чем. То есть вот здесь, где кузов крепится к раме, здесь получается крепление. Само крепление, он все лопнуло. Отошло. Надо поднимать кузов теперь, делать все это. Ну что, все готово. Какое-то время мы еще сможем поездить.